YouTube. Приветик, приветик. Ну что, мы сегодня будем вязать планку. У нас сегодня предпоследний такой учебный эфир. В четверг я уже буду подводить итоги, буду, скорее всего, я очень надеюсь, скорее всего, буду вам показывать готовые кардиганы, которые же девочки связали. Я уже точно могу сказать, что они есть. Уже справились многие девочки полностью от и до задачи, уже могут просто его надевать на себя и носить. Вот, поэтому в четверг буду показывать их. А сегодня расскажу, как я вяжу планку, завтра расскажу, как я буду сшивать это изделие. Приветик, добрый вечер, здравствуйте, все здороваются, очень приятно. Я тут сидела сейчас, вертела свою полочку, с которой я буду начинать набор петель. Я поняла, что могут возникнуть сложности именно с нахождением нашего края, потому что английская резинка, она вот как бы со всех сторон выглядит очень одинаково. Вот, поэтому я советую вам внимательно все-таки посмотреть на то, где у вас сама кромочная петля идет, и именно за кромочную петлю мы будем цеплять нашу полочку, петли нашей полочки. Вчера я сделала расчеты для нашей полочки. Кто не увидел, тот смотрите запись на ютубе. Кто уже сделал все расчеты, молодцы. Сейчас я вам покажу, как ее вязать, и вы можете вместе со мной просто брать свое вязание и заниматься работой. Ну, я знаю также многих, кто уже это давно сделал и уже сидит с готовым кардиганом. Сижу, вяжу планку, боюсь накосячить с петлями для пуговиц. Кстати, хорошая тема для разговора. Если вы планируете на планку вашу пуговицы нашивать, либо какую-то застежку, вы должны обязательно определить места, количество сначала у ваших пуговиц, будем говорить пуговицы, затем определить места для дырочек. То есть вы должны сначала ваши пуговицы разложить на изделии и примерно прикинуть, через сколько сантиметров у вас должны идти дырочки. И потом эти сантиметры вы можете спокойно перевести в петли, потому что мы вяжем именно вот горизонтально. Перевести в петли и сообразить, через сколько петель на вашей планке должны быть дырочки. В принципе, можно, если у вас ниточки, ну и даже дело не в ниточках. Если у вас пуговицы маленькие, вы можете просто вязать накид и дальше продолжать свое вязание. И в следующем ряду обращать внимание, что у вас накид должен вязаться 2 вместе с петлей, которая рядом стоит. Если у вас большие пуговицы, то вам нужно будет, возможно, даже вязать такую вытянутую дырочку для пуговицы, то есть провязывать туда-назад, если вы хотите, чтобы вот так вот выглядели, получается, горизонтально дырочки. Либо, если хотите вертикально, вам нужно будет тогда несколько петелек закрыть и в новом следующем ряду эти петельки донабрать. Но это, честно говоря, уже отдельная тема, то есть если вы решаетесь на пуговицы и вы в интенсиве, тогда можете у меня более подробно спросить, если нет, то я вот вам общий принцип рассказала. Эм, так, сейчас прочитаю. Мой сохнет уже сутки, еще совсем мокрый. Перекладывайте с места на место, смотрите, где он находится. Может быть, он находится в каком-то влажном уголочке. Может быть, вам проще где-то положить, может быть, рядом с окном, открыть окно, чтобы вдул ветерок, таким образом быстрее высохнет. Но я на улице сушила в тенечке. Привет, девочки, привет. Саша, может, я пропустила, как голосование свитер-платье. Голосование я посчитаю в четверг. Не знаю, перед эфиром, после эфира, наверное, давайте перед эфиром, чтобы в эфире я сказала, что мы будем вязать дальше. Пока девочки потихоньку голосуют, и я вот как раз решила в конце нашего этого интенсива определить, что мы будем вязать дальше. У меня голосование на моей странице в Инстаграм. Мы решаем вязать платье такое со спущенным плечом широкое, либо свитер горизонтальный от рукава до рукава. Голосуют все желающие, и потом я вот в четверг посчитаю перед эфиром, давайте, посчитаю количество голосов, и мы определим, что мы будем вязать. Я надеюсь, что 50 на 50 не будет, то будет очень тяжело. Тогда буду я решать, хотя мне самой тяжело решить, я пока не знаю, и то хочу. В общем, в четверг ждите. С какой стороны должны быть пуговицы, а с какой петли, хотя не принципиально, наверное. Вот вам честно скажу,
Может быть, сейчас для вас будет шок, но я так до сих пор и не выучила, с какой стороны у женщин петли и пуговицы, а с какой стороны у мужчин. Я, как правило, либо к Саше обращаюсь, который точно мне говорит, либо к маме. Мама тоже это знает. А вот сама я все время путаю, честно говоря. И если я вяжу, когда на себя, если мне нужно там какие-то делать застежки, хотя я на себя вообще никогда не вяжу, но вот бывают случаи, когда что-то на себя делаешь и нужно определить, то я вот как удобно. Я вспоминаю, какие у меня вещи есть, как я застегиваю, как удобно делаю. В общем, тут я вам, к сожалению, не подскажу. Сейчас девочки, наверное, ниже напишут и подскажут. Я уверена, что из вас кто-то знает. Может быть, что рядов больше, чем петель, или у меня ошибка в счете? Рядов больше, чем петель. Может быть, конечно, может быть. Тем более, если вяжешь ты платочной вязкой свою планку, то она, ну, петли могут быть шире, чем на резинке. Резинка все-таки более узкая, и на резинку петель нужно больше, чем на платочную вязку. На балконе сушится, ну отлично тогда. Я тоже сейчас только простернула и выжила в машинке, разложила сохнуть. Размеры на 10 сантиметров и в шире, в высоту увеличились. Это нормально, 10 сантиметров для английской резинки нормально. Пуговицы слева, вот, запоминайте, спасибо большое. Моей маме так понравился кардиган, что она его сама одела и любовалась, классно. Добрый вечер, Саша и Саша, добрый вечер. Всем привет из Екатеринбурга, привет Екатеринбургу. Как всегда, забежала поздороваться, пошла вязать кардиган регланом, следующий интенсив с вами. Ой, очень приятно, буду ждать. С левой пуговицы, с правой петли, вот. Как считать тогда? Наоборот, значит, отнимаешь количество петель, от количества петель отнимаешь количество рядов. И наоборот считаешь, то есть немножко как бы от противного, как говорится. Считаешь наоборот, через сколько петель тебе нужно набирать твои петли на планку. У меня соты. Я помню, кстати, ваш кардиган, Елена, вы скидывали фотографию в Инстаграм. Вот, если больше петель, чем рядов, ничего страшного. Значит, считайте, через сколько петель нужно пропустить кромочную вашу петлю, чтобы было нужное количество петель для планки. То есть надо набрать петель меньше, чем кромочных у меня, надо их пропускать. Да, верно, пропускать, Яна. А иначе никак. Ну, ты можешь набрать, ну, вот в каждую петлю, и ты можешь посмотреть, сколько всего у тебя получится петель. То есть ты знаешь, сколько у тебя рядов здесь, сколько петель здесь. Если тебе это количество петель устраивает для твоей планки, то ты можешь в каждую вообще не париться, тогда ничего не считать. В каждую петлю набираешь и вяжешь. Если тебя это не устроит, тогда нужно будет кромочные петли пропускать через сколько-то там раз. Все, давайте я буду менять камеру и будем вязать потихоньку. У меня осталось совсем мало. Осталось 2 маленьких клубочка. Я вообще не знаю, на что их хватит. Мне кажется, я наберу петли по кругу, и они закончатся. Но все равно будем пробовать, на что хватит, на то хватит. Не знаю, вот как-то вообще, в принципе, мне всегда везло. Не знаю, что будет сейчас, повезет или нет, хватит мне на планку или нет. Если не хватит, я докупать ничего не буду. Вот как есть, так, наверное, и оставлю. Хотя у меня есть номер цвета такой же, но немножко пряжа другая. То есть тот же производитель, но пряжа немножко другая. Может быть, я из той пряжи довяжу. Еще не знаю, честно. Так, хватит именно петель по... хватит клубочков. Спасибо. Если хватит, буду очень рада. Я волнуюсь, что их не хватит. Ладно, буду перемещать камеру и будем вязать. Спасибо, вы меня успокоили, Ксения. Если их хватит, я очень буду рада. Так, сейчас я подниму вверх. Ой! И покажу вам, что я буду делать со своей планкой. Так, вроде бы готово. Теперь мне нужно ютубную камеру подправить. И это немножко... Ютубная не хочет подправляться. Так, перемещаю я сюда. Вот мой конец ниточки.
Это мои расчеты, все здесь лежат. Это спицы. Спицы я беру те же, потому что я показывала вам вчера. И вот я вязала и резинку, и английскую резинку одними и теми же спицами. И у меня получилось, ну, мне понравилось, как у меня получилось, поэтому я буду вязать именно теми же спицами, что вязала и эту резинку, и эту. О, 100 пудов хватит, спасибо. Вы же не знаете, какую я планку хочу, или знаете? Может, вчера смотрели? Может, я хочу какую-то великанскую? Так, ну что, это моя полочка. Я думаю, вы понимаете, что сейчас будет происходить. Это моя полочка. Давайте я еще раз внимательно посмотрю. Вот идет мой вырез, это моя спинка пошла. Это дальше снова идет моя полочка, и здесь полочка заканчивается. Да, все верно. Вот по этому краю я должна набрать свои петли. Вчера я посчитала вместе с вами, у меня получилось, что в каждую шестую петлю мне нужно набрать, из каждой шестой петли мне нужно набрать 2. А так все остальное я набираю по одной петле. 5 рядов. Спасибо, что знаете, Ксения. Ну что, набираем. Я не знаю, что сейчас будет происходить в эфире, потому что сейчас будет нудятина полнейшая, потому что мне нужно будет считать. Что я делаю? Я вот это вот у меня, видите, ёлочка, это мои кромочные петли. Я внимательно смотрю, вот я кручу, верчу, здесь у меня изнаночная, я внимательно смотрю, вот у меня с другой стороны лицевая, где моя кромочная петля. И вот мои как раз кромочные, вот они. И в них я буду набирать, вот они идут, буду пальчиком аккуратно держать, и в них буду набирать я свои петли. Вот у меня одна кромочная петля, в нее я буду набирать. Спицу я вставляю именно захватывая и одну, и вторую дольку петли. Если захватим одну, то будет дырочка образовываться, если две, то более плотненько. Мне так подходит. Так, я буду считать, наверное, вот прям набираем, как обычно, лицевыми. Ну, то есть, как мы провязываем лицевую, так мы и набираем. Вот так. Здесь я просто ниточку оставляю, потом я ее аккуратненько спрячу. Буду считать сначала раз, два, три, 3, 4, 5, 6. И вот здесь в шестой мне нужно сделать будет 2 петли. Я сначала вяжу одну, как обычно, а вторую я за первую дольку провязываю. То есть еще раз давайте покажу. Вот моя петля кромочная, вот она моя елочка. Я в нее вставляю спицу, провязываю одну петлю и вставляю в верхнюю дольку, которая возле меня, вставляю спицу и провязываю вторую петлю. Таким образом, из одной я провязала 2. Можно и за заднюю вязать, но за переднюю мне как-то удобнее. Теперь я снова считаю 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. Вот в эту я снова буду вязать 2. Раз, два. Теперь вяжу дальше. Ой, мне кажется, вам сейчас будет нудно. Пишите мне что-нибудь веселое, чтобы меня развлекали. 2, 3, 4, потому что петель нам нужно набрать много. 5, 6, снова 2. Дальше. Раз, два, 3, 4, 5. Стараюсь я, кстати, набирать не слабо. 6. Не слабо, так тугенько, но чтобы спокойно у меня петли ходили по спицам. Сашенька, можно сразу чередовать лицевую и изнаночную. Если вам так удобно, можно, конечно, можно. Все замечательно, весь процесс видим. Ой, здорово. Я тогда не сильно буду переживать. Раз, два, три. Запуталась я. 4, 5, 6. Внимательно следим, чтобы тут у нас была изнаночная. Вот у меня изнаночная идет, чтобы мы так дальше набирали, чтобы мы точно закромочные цепляли. Вы можете со временем сбиться. Набирали закромочные, потом зацепили что-то не то. 4, и все, и сбились 5 с курса. А нужно только закромочные набирать. И если вы вязали в 2 нити, как я, то вам нужно именно хватать обе ниточки. Раз, два, 3, 4, 5, 6.
Так, тоже так набираю по краю, отлично. Да, YouTube пишет, конечно, обязательно. Почему через 6 петель 2 я прослушала? Это мы делали вчера. Вот, мы вчера писали эти расчеты, я очень подробно рассказывала. И вот у меня из каждой шестой набрать 2 петли. Если вы пропустили вчерашний эфир, можете посмотреть его на YouTube. Там все это будет. Еще раз. Раз, два, три, 4, 5, 6. Я совсем мало, видите, провязала, но сейчас будем с такими, с передышками. Так, тоже так набираю по краю. О, Оля, мы с тобой во многом похожи. Есть возможность потренироваться на образце? Конечно, можете потренироваться на образце. У вас есть образец вашей английской резинки, есть образец регланной линии, есть образец вашего выреза на полочках. Вы можете тренироваться на нем. Обязательно можно, если вы не уверены в том, что у вас сразу получится. 2, 3, 4. 5. Главное цеплять те ниточки, иначе у нас может край быть некрасивый. 6. Сейчас посмотрим, что у меня тут дальше происходит. Тут у меня уже начинается мой вырез. И вырез у меня идет, видите, четко лицевая петля, то есть уже не изнаночная возле кромочная, а лицевая. Поэтому я буду теперь ориентироваться на то, что у меня здесь не изнаночная будет, а лицевая. Буду внимательно за этим следить. Добрый вечер, добрый. Вчера всю ночь снилось, что эфир, с ума сходил. Я уже вязание и кардиган во снах вижу. Ничего себе. Саш, напомни, после ВТО для планки нужно заново плотность посчитать или по старой, по образцу на планку считать? Я считала вот здесь, вот здесь, прямо у себя снизу, это у меня 4 ряда, я измерила, сколько сантиметров моя резинка, а ширину точно так же измеряла, растянув немножко полочку. То есть образец я специально не вязала. Добрый вечер, Саша. Вяжу свою другую вещь. Всегда смотрю твои эфиры, ловлю много полезной информации. Все супер понятно всегда. Спасибо. Ой, добрый вечер, Светлана. Очень приятно. Я так тоже набираю хорошо. И у меня еще одна единомышленница нашлась. Ну, в принципе, это стандартный способ, самый простой, не замороченный. Поэтому, я думаю, многие так набирают. 3, 4, 5, 6. Дальше читаю. Яна, нужно считать заново, посмотри вчерашний эфир. Считать заново нужно образец, в смысле не образец, а вот плотность измерять заново, но образец для этого я не вяжу. Раз, два, три, 4, 5, 6. Вот когда лицевые идут после кромочной, как-то легче набирать. Раз, два. Прям сама спица туда залазит. 3, 4, 5, 6. Дальше. Раз, два, 3. Эх, 4, 5, 6. Готово. Если не хватит клубочков, можно распустить образец. Я это знаю, но у меня не получится, потому что я образцы вязала из такой же пряжи, но другого цвета. Я вот такие вот молочного цвета образцы, к сожалению, не вязала, поэтому я уже про это думала, но тут у меня, конечно, не получится. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Дальше у меня идет спинка. Вот я провязываю последнюю, дальше у меня идет спинка. Здесь я набираю просто петля в петлю. Сейчас я вам покажу, как это происходит. Вот эту я пропущу, ее вот так вот, сейчас я ее пальчиком буду держать. Здесь я вижу свои петли, вот они у меня, очень хорошо их видно, они у меня как вязались, так они у меня здесь расположены. И я вставляю свою спицу в серединку петли. И провязываю, так, 2 ниточки хватаю, и провязываю ее лицевой. То есть вот моя петля, я вставляю прям в серединку и провязываю лицевой. Не смотрю на то, что у меня здесь закрытие было, и здесь, ну, то есть я могу и за вот эти штучки цеплять. Но если я буду вставлять спицу в серединку петли, то у меня моя следующая петля как бы будет продолжением этой и будет очень аккуратно. Поэтому я всегда делаю только так. В изнаночной петле тоже вставляю в серединку. У каждой изнаночной тоже есть серединка.
Так, пошла дальше. Самое главное вставлять именно в одном ряду, то есть не выше-ниже чередуя, а именно вот вы видите, начали вставлять в один рядочек, в один и дальше продолжаете вставлять. Так. Здесь я не считаю, потому что я вставляю в каждую, иначе просто, ну, будет не очень красиво, если я тут начну прибавлять, и здесь будет небольшое расширение. А так как петли у меня уже готовы, то я просто эти петли и набираю. Об этом я рассказывала вчера, когда мы делали расчеты планки, я думаю, вы помните. Кто не видел, то посмотрите обязательно, потому что, ну, мне кажется, теория даже важнее практики в этом случае. Потому что набрать по краю, мне кажется, каждый сможет. А вот посчитать правильно уже нужно некоторые знания иметь. Если вы новичок, конечно. Так, читаю дальше. Саша, я бы назвала наше занятие "Умные уроки вязания". Ой, как приятно, спасибо. Очень приятно. Да, кстати, Света, я также делала, когда мне не хватало. Я распустила один образец. Это хорошо, да. Кстати, образцы можно распускать потом еще, чтоб сшить изделие. Если у вас не хватает ниточек, которые вы оставили по краям, тоже образцы очень помогают. Когда я начала кардиган собирать, перепутала полочку с рукавом, потом решила переделать, все запуталось, и я распустила кардиган. Ой, боже! Как плохо, ничего себе. Я представляю, как вы переживали. Ну, а что дальше было с этим кардиганом? Вы его довязали? Расскажите, пожалуйста. Здесь я беру только 3 петли, а дальше вяжу свою часть по, вырезу. Вот я хватаю свою первую, сейчас я ее найду здесь аккуратненько, свою первую кромочную и тоже буду так отсчитывать. Раз. Так. Лишнюю хватаю. 2, 3. Сейчас я посмотрю, правильно ли я делаю. Вот идет моя лицевая, да, правильно. Главное мне хватать ту ниточку. Здесь немножко неудобно. 4. Вот видите, я захватываю 5 еще лишнюю, хотя я этого делать не должна ни в коем случае. 6. Раз и 2. Читаю дальше. Будет сшивание в прямом эфире? Завтра будет сшивание, обязательно. Вы не опоздали, я только начала. Так, у меня тоже пряжи в обрез совсем, блин. Я только сейчас обратила внимание, какой у тебя красивый цвет кардигана, Саша. Представляешь? До этого только в расчеты вникала, информацию изучала, а сейчас смотрю на изделие. Оля, это потому, что ты связала свой кардиган и абсолютно расслабилась, наверное, и уже просто смотришь, ну, тупо смотришь на мои руки и не пытаешься вникнуть, потому что уже всё готово. Хотя не знаю, может быть, так и есть, что только сейчас заметила. Раз, 2, 3, 4, 5 и 6. Так, раз и 2. Дальше читаю. Привет, Ира, привет. Сашенька, я не закрывала петли спинки, планирую набрать из открытых петель. Вот это тоже очень хорошо, но мне тут оно не мешает. То есть сзади будет немножко вот такой бугорок, мне он абсолютно не мешает, поэтому я набираю так. Вообще, да, это тоже очень хорошо, оставлять петли открытыми. Я люблю так делать, когда я вырезы полукруглые вяжу. Оставляю петли открытые, потом просто набираю из них, из открытых петель. Так, раз, два, 3. Что-то я здесь очень медленно, потому что кромочные плохо хватаются. 3, 4. Ну ничего, главное, чтобы я ровно все сделала, это очень для меня важно. 4, 5 и 6. Раз, 2. В итоге у меня оказалось пряжи в 2 раза больше, и я буду вязать кардиган заново, но уже в 2 нити. Ой, главное, чтобы вы его связали, и он вам понравился. Это очень важно. Раз, 2, 3, 4,
Так, здесь я неправильно зацепила. Следите обязательно. 4. Куда вы ниточку цепляете? 5, 6. Ой-ой-ой, не хочет. Так совпало, что я вяжу сейчас тоже кардиган дочки, школьный, реглан сверху. Очень пригодились твои советы, как планку рассчитывать. Спасибо, Сашенька. Ой, приятно очень, я рада. Всем привет, опоздала. Приветик, мы только набираем петли, можете внимательно смотреть. Оля пишет, расслабилась я, теперь любуюсь и наслаждаюсь. Вот, точно. Я в четверг покажу Олин кардиган и вообще все остальные, которые уже связаны. 3, 4, 5. Так, 6. Дальше. Здесь у меня начинается, кажется, полочка, да. И на этой полочке у меня тут лицевая после кромочной, то есть я так и продолжаю следить за тем, чтобы у меня была лицевая. Раз. Так, сейчас я тут посмотрю, где у меня кромочная. Вот она у меня пошла. 2, 3, 4. Неправильно цепляю. 4, 5 и 6. Сейчас зацеплю. 6. Внимательно смотрим, повторюсь, чтобы здесь была цельная галочка, чтобы мы не зацепили ничего лишнего. Но мне чуть-чуть еще осталось, девочки. Будем дальше разворачивать и вязать. 1, 2, 3. 4. Я еще тут немножко так 5, 6. Еще немножко так, знаете, скорчившись сижу, чтобы вам было все видно. Поэтому мне самой неудобная поза для вязания. Руки впереди, шея немножко согнута, чтобы не удариться носом в телефон. Я не вижу планку, как вы, по краю крючком. Один ряд наберу для аккуратности, но теперь думаю, обязательно ли планка. Планка не обязательно. Если вы ее не хотите вязать, можете не вязать. Но если вы не вяжете ее, потому что вы переживаете, что она у вас не получится, то вот в таком случае я советую вязать обязательно. Именно тогда вы будете, ну, учиться вязать и лучше понимать, что происходит. 4. Так, это 4 точно. 4, 5, 6. Можно, конечно, крючком обвязать, просто сам кардиган по краешку, тоже будет хорошо. Это уже вы смотрите, как вам удобно. Я планку вяжу, чтобы, ну, потому что мне она нужна, и чтобы вам показать, как ее вязать. 1, 2, 3. Так, сейчас я увижу. 4, 5. Ой-ой-ой, неправильно. 5, 6. А я в четверг буду работать с раннего утра до позднего вечера, чтобы детки в школу с красивыми букетами пошли. Вы будете букеты им делать? Расскажите, что вы будете работать? Над чем будете работать? Так, 1, 2, 3. Не захватила я, да? Следим внимательно со мной. 3. Это я лишнее захватила. 4, 5, 6. Так, иногда неудобно. 6. Ой, мне, смотрите, осталось совсем чуть-чуть. Вяжем. Не останавливаемся. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ой. Знаете, как всегда бывает, когда вяжешь один,
Так все четенько, аккуратно, так классно. Как только включаешь эфир, то сразу руки перестают слушаться. Доброй ночи, Неля, давно тебя не было, как дела? Сразу, если прямой эфир или какая-то запись, все, руки перестают слушаться, и ты чувствуешь себя каким-то, неумехой, как будто только первый раз в жизни спицы в руки взял. Вот так бывает частенько, конечно. Вот иногда сейчас тоже себя чувствую так же. 3, 4, как будто я только первый раз сегодня научилась петли вязать. 5, так, 5, раз, 2, 3, ой, подождите, раз, 2, 3, 4, 5, 6 уже. 6. И дальше. Сейчас мне нужно будет, я следующий ряд буду вязать. Сейчас мне нужно будет узнать, сколько у меня там получилось. Четное, нечетное количество. Важно, чтобы было нечетное, потому что я хочу, чтобы у меня, так, 3, чтобы у меня начинался и заканчивался кардиган лицевой петлей. Не кардиган, в смысле, моя планка лицевой петлей. Если у меня будет четное количество, я в конце просто добавлю еще одну петлю. Так, раз, 2, 3, 4, 5 и 6. Тогда будет, как раз то, что мне нужно. По расчетам у меня должно быть, конечно, нечетное количество петель, но у меня получилось в каждом 5,8 рядов. И, понятное дело, что это не в каждом шестом. То есть в итоге у меня может немножко не совпадать с количеством нужным петель. Ой, не туда. Поэтому буду еще раз считать. Даже не то, что считать, у меня, резинка, мне удобно, но буду следить. Раз, 2, 3, 4, и вот на 5 закончилось. Так, готово. Теперь я разворачиваю свое вязание. У меня изнаночный ряд, моя резинка. Я просто вяжу ее один на один. Аккуратненько, стараюсь вязать поплотнее. Начинаю я с изнаночной, потому что я хочу, чтобы у меня с лицевой стороны была лицевая. И так немножко поплотнее, не сильно затягивая, но и не рыхло, вяжу свою резинку просто вот так, как она у меня идет. Самое главное, не забывать про чередование лицевой и изнаночной, потому что если где-то у вас получится 2 лицевые рядом, то, ну, это будет уже тяжело исправить, это будет некрасиво, будет заметно, что вы там добавили лишнюю петлю в середине резинки. Ну, конечно, можно там постараться ее вытянуть из тех ниточек, что есть, но все равно уже будет не то. Поэтому чередуем, следим внимательно. Первый ряд у нас начальный, который нам потом задаст наш узор. Так, Сашенька, у меня вопрос по поводу пояса. Как мне лучше связать пояс для халата, чтобы был плотным и не заворачивался? Не заворачивался в смысле в ширину, так я понимаю. Не заворачивающийся узор — это платочная вязка. Ей, ничего, если свяжете, ничего заворачиваться не будет. Можно очень спокойно использовать для, поясочка. Так, я вторую изнаночную вяжу. Также, можно связать еще резинкой 1 на 1, вот снизу вверх, то есть чтобы были полосочки длинненькие, вертикальные, не горизонтальные. То есть резинку вязать в длину, а не в ширину. Тоже будет хорошо и тоже заворачиваться ничего не будет. Нужно смотреть, каким узором связан ваш кардиган и каким больше подходит вязание, вот этой вот этого пояса. А, Елена пишет: "На цветах работаю, недипломированный флорист, продавец цветов". Елена, я помню, вы писали, что вы, работаете среди цветов, то есть в цветочном магазине, и там еще и вяжете. Я рассказывала, что это, ну, такая благоприятная атмосфера для работы, потому что, ну, любая девушка цветы любит. Вот, я вспомнила, но я думала, может, вы что-то будете, ну, особое такое, я не знаю, делать. А теперь поняла, значит, вам предстоит не то, что своим деткам букеты сделать, а вам предстоит их там, я не знаю, в огромном количестве сделать. Это классно, конечно. Мне кажется, работа интересная, по-настоящему творческая. Но если не лепить одинаковые букеты, которые вот
100 штук каждый день одно и то же. А если включать немножко фантазии, мне кажется, очень классно можно сделать. Я уверена, что вы придумываете всякие штучки, потому что, ну, явно видно, что на своем месте творческий человек с цветами. Мне просто очень привлекает эта работа, поэтому я так много могу говорить про это. С малышкой в больнице лежали, уже дома, спасибо, Сашенька, все хорошо. Ой, Неля, хорошо, что все хорошо. Выздоравливайте теперь, восстанавливайтесь. Этот эфир действует на меня как... Ой, я не поняла, как что. Так расслабляет. Ой, это, это потому что монотонное вязание, наверное, да? Одни и те же действия. Прикольно. Привет. Ой, пересчитывать не надо, я считала. Мы сейчас как раз в принципе, когда я одна вяжу, это сейчас я в эфире не считаю. Ой, Санёк принес чаёк. Сань, спасибо. Когда я сама вяжу, я считаю. Сейчас считать не буду. Наверно, после эфира пересчитаю, чтоб уже вас не мучить этими расчётами. Я просто сейчас мне важно, чтоб у меня было нечётное количество. Я сейчас дойду до конца и посмотрю, чем у меня там закончилось. Если закончится сейчас лицевой, то я добавлю еще одну петельку. Конечно, да, желательно пересчитать, чтобы убедиться, что у вас совпадает с нашими расчетами. Конечно, там... Ой, зависло. Девочки, зависло, что ли? Ну все, приехали мы. Все нормально, напишите. Все нормально, напишите. И, Регина, напишите, есть ли вы в эфире. Жду, пока напишет мне Регина, и жду, когда вы напишите, все ли нормально. Потому что что-то как-то все подзависло. Я пока буду продолжать вязать, тут ничего сложного. Наша резинка 1 на 1 продолжается. Тут, я думаю, любой справится. Так, подвисает. Вот у меня тоже зависло. Напишите, тоже подвисает. Но сейчас все хорошо или нет? Если не очень, то я тогда, ну, перезайду. Если все нормально, то буду продолжать переключаться. Так, изнаночную провязала. Лицевая, изнаночная. А сейчас все нормально? Может, оно уже отвисло? Я просто не хочу переключаться, потому что у меня не висит, у меня уже отвисло. Ладно, переключимся. Так, мне теперь неудобно держать, я, наверное, верну это все на прежнее место. Девочки, напишите, все ли нормально, видно ли, слышно. Девочки заходят, напишите, все ли нормально. Я уже переживаю. Какой хороший вчера был эфир. Вчера ничего, ни разу не зависло, не затормозило, камера фокусировалась, все так классно было, все хорошо. Регина, если вы здесь, напишите, пожалуйста, есть ли здесь Регина, которая писала про привет дочке, я передам. Будем ждать Регину, если что, пишите. Все хорошо. Ну, тут ничего интересного, хочу я вам сказать. Я просто вяжу э, резинка 1 на 1. Так, девочки пишут, что все хорошо. Ну, замечательно. Сейчас или пан, или пропал. Будет или у меня в конце лицевая, или изнаночная. Ну, это ничего страшного, я просто доберу. Сейчас посмотрите, даже будет интересно, если закончу я лицевой, мне нужно закончить изнаночной. О, Регина есть.
Лиза, привет! Я передаю Лизе привет. Вот я машу рукой. Лиза, если ты слышишь, приветик. Передавай мне тоже привет. Я жду от тебя привет. Помаши мне рукой. Я уже почти дошла до конца, сейчас посмотрим. А мы с вами уже 40 минут вяжем, между прочим. Ну вот так я буду вязать свои 5 рядов. Вот это у меня второй уже ряд, мне еще 3 ряда надо провязать, и потом я закрою петли самым обычным способом, как я их закрываю всегда. Я показывала это закрытие на своем образце, можете посмотреть мое видео вязание образца, я там это все очень подробно показывала. Ну, я думаю, вам понятно будет. Так, девочки еще подключились. Сейчас я начну вязать следующий ряд и камеру, наверное, переключу или не надо переключать. Скажите, если вы говорите, что вас расслабляет такое видео, можно еще немножко повязать вместе. Сашуль, хочу... Ой, спасибо, она очень рада. Ой, классно, Регина. Сашуль, хочу снизу сделать полоски другого цвета. В кардигане как лучше, ниточки протяжкой или отрезать? М, Я бы их протягивала по-любому, я бы не отрезала, но как бы объяснить? Я бы их все время закрепляла, ну, вот между петлями, которые у нас будут идти вверх. То есть новый ряд начинаю, я ее туда-сюда бы вот так вот обвивала между рядами, понимаешь? Чтобы у меня тут не вот такая протяжка была из нитки другого цвета, а чтобы она была внутри. То есть каждый новый ряд я когда буду начинать, я ее буду как бы перекладывать между петлями. Что за пряжа? Цвет очень приятный. Пряжа Alize Cotton Gold. Вот она. Alize Cotton Gold, цвет номер 1. Ой, 01. Не 1, а 01. Хотя разницы, я думаю, нет. Держим кулачки за ваши клубочки, чтобы держались до конца планки. Сейчас я покажу. Я провязала 2 ряда, у меня вот осталось. Но я думаю, что хватит. Даже если я еще 2 ряда провяжу, если у меня 5 не получится, то на пятом опять зависла, да? На пятом закрою. Опять зависла. Сегодня не судьба, чтобы был хороший эфир. Я так эти клубочки и оставила держать, у меня зависло на этом моменте. Ой, я тут что-то пропустила, кажется. Петлю пропустила. Тормозит. Сейчас я еще раз перезайду, что ж поделать. Так. Ну что у меня, чем тут у меня закончилось? Лицевая, изнаночная, лицевая. Ну вот, у меня закончилось на лицевой, а я хотела, чтобы закончилось изнаночной петлей. Значит, сейчас будем петельки добавлять. Сейчас девочки все зайдут, и я буду показывать, как я добавлю одну петлю. Девочки, ну что я вам хочу сказать, у меня закончилось лицевой, а мне нужно, чтобы закончилась изнаночная, поэтому мне нужно добавить одну петлю. Что она, блин? Не фокусируется. Добавить мне нужно одну петлю, чтобы я закончила в изнаночном ряду изнаночной. Чтобы когда я перевернула, у меня на лице первая петля была лицевая, сейчас у меня изнаночная. Тогда я вот эта ниточка у меня есть, тогда я с помощью этой ниточки доберу 2 петли. Так, как я это сейчас сделаю аккуратненько. Сейчас. Вот из этой я доберу одну. Как изнаночную ее провязываю, вытаскивая, и из первой самой петли тоже доберу одну. Так, вот так. Вторую ниточку надо зацепить. Готово. И теперь у меня ровно 2 петли осталось, я смогу их довязать так, как мне нужно. То есть получается, что вот эта моя ниточка, которая осталась, она мне помогла петли донабрать. Сегодня у Инстаграма понедельник, точно. Точно, вы правильно сказали. Вот у меня лицевая, я провязываю изнаночную, которая мне нужна, и кромочную заканчиваю. Главное, чтобы не вытащились у меня эти ниточки. Вот одна уже вытащилась. Но ничего, мы ее сейчас назад туда подзасунем. Все будет нормально.
Вот, готово. Я разворачиваю, у меня теперь третий лицевой ряд. Сегодня у Инстаграма понедельник, вот это вы правильно сказали. Разворачиваю, у меня теперь лицевой ряд, я проверяю, самое главное сейчас проверить, чтобы у меня рядышком было чередование по всей длине моей полочки. Так, вот с лицевой я начала, все отлично. На этом этапе я могу посчитать свои петли, все ли совпадает у меня с желаемой примерно длиной, ну, шириной планки, с количеством петель. Но я посчитаю после эфира, если у меня совсем там что-то будет плохо, я вам потом расскажу, чем закончилось. Ну, надеюсь, что все нормально. У меня, по идее, никогда таких проколов еще не было, планку я не перевязывала. Так, мы с вами 45 минут общаемся. В принципе, вот уже как раз уложились мы четко во время. И, если сейчас что-то будет опять виснуть, то можно, в принципе, эфир завершить. Я продолжаю вязать дальше. Сейчас покажу, что у меня получается. Вот, мои как раз изнаночные петли, это моя планка. Здесь через какое-то расстояние, вот как раз в 6 рядов, у меня тут как бы ровненько-ровненько, потом хоп, вылазит какая-то штучка. И из-за того, что оно ровно через 6 петель, оно очень аккуратно смотрится. Клубочки еще есть. Я вот как раз показывала, когда эфир завис. Сейчас покажу еще раз. Вот они у меня лежат. Думаю, что хватит. Хотя бы на небольшую планку хватит точно. Ну, буду надеяться, что хватит на ту, ширину планки, которую я задумала. Я тоже хотела спросить, сколько еще пряжи. Вы так за меня переживаете. Спасибо. Стараюсь вязать плотненько. Во-первых, чтобы резиночка была плотненькая, во-вторых, чтобы пряжи хватило. Но в то же время не перетягиваю сильно, чтобы все было гармонично. Отлично. Ой, спасибо. Пока у меня все идет по плану. Потом я петли закрою, надену на себя, посмотрю. Я еще кардиган не сшивала. Сшивать мы будем его завтра. У меня, видите, все вот нитки торчат. Потом все будем прятать, вместе с вами разбираться. Это будет завтра. Завтра я покажу, что я буду делать с подрезами, потому что подрезы мне тоже нужно будет аккуратно сшить. Я просто там петли закрыла. Покажу вам, как я это делаю, и покажу, как я сшиваю. Но сшивать там, честно говоря, легкотня. Ну, тоже важно это показать. И спрячем все ниточки с вами. Конечно, у меня из 6 грамм оставалось метров 20. Ого, и хватило, что ли? На полочки. Ой, в смысле, на планки. Я все путаю, планки, полочки. Девочки присоединились потихоньку. Так, тут самое важное у меня не потерять вторую ниточку. Так, вот я дошла, кстати, до спинки, вяжу свою спинку. И, честно говоря, на эту планку нужно, ну, там, не знаю, час-два времени, если вы медленно вяжете. То есть спокойно один день на планку хватает от и до. Если вы выделите этот один день, вы спокойно свяжете ее, у вас останется еще время. Вот видите мои петли, которые я донабирала, они как раз четко переходят из моих лицевых петель. Изнаночная здесь четко совпало с изнаночной. Кстати, это не специально, я здесь ничего не планировала, чтобы у меня совпадало. Но, как видите, совпало изнаночная с изнаночной, лицевая с лицевой. Если хотите, чтобы совпало, то тоже посчитайте сначала все ваши петли по планке и поймете, с какой вам нужно начать, чтобы здесь у вас на спинке совпадало это чередование. А, Так, сколько всего грамм ушло? Ушло ровно 500. Вот еще раз покажу клубочки. Это то, что осталось от 500 грамм. Ровно чуть-чуть мне на планку. После планок осталось. Ничего себе. На мой кардиган ушло примерно 150 грамм Lana Gold 800 и почти 100 грамм Kid Mohair. Ну, Оля, ты все рекорды побила по количеству пряжи. Мне кажется, вообще совсем-совсем чуть-чуть.
ну, учитывая, что пряжа разная, вязала в 2 нити, и один моток один и, ну, 150 грамм, то есть чуть больше, второй. Ну, вообще мало, очень мало. Это классно, конечно, потому что я представляю, насколько легкий получился кардиган. И такой, совсем его, мне кажется, можно брать во всякие путешествия, поездки. Он не будет занимать время в чемодане, потому что иногда проблема вязаных вещей в том, что их тяжело уложить в чемодан, и, как правило, выбираешь то, что меньше всего занимает места и более легкая. Вот, мне кажется, такой кардиган как раз для этого идеален. Так, снова не захватила вторую. Хотела 12 рядов связать 5 сантиметров, остановилась на 10 рядах. Ой, да отлично, вам хватило прям совсем хорошо. Я думаю, что 10-12 рядов уже не катастрофично. Так, я уже перешла на свою планку. Ту Блин, опять я планку. Не планку, а на полочку. Вот уже довязываю, мне осталось чуть-чуть. Вот мои моточки. Мне еще важно, чтобы мне хватило на ряд с закрытием петель. Если не хватает, кстати, на ряд с закрытием петель, вы можете просто каждую петлю в следующую вдевать. То есть, если вам пряжи совсем нет и вам нужно петли закрыть, вы просто можете спокойно одну в следующую продевать петлю, и так вы закроете все ваше вязание. В конце главное аккуратненько это все закрепить, затянуть. Вот можно краешком ниточки, которая у вас остается, это все сделать. Ну, то есть можно найти выход из этой ситуации, если вы не хотите распускать целый ряд для того, чтобы этой ниточкой сделать закрытие. Как же с вами уютно тут. Ой, спасибо, Виктория, спасибо. Он легкий, но очень объемный, не подскакивает, а хорошо так держит форму свою. За счет того, что он легкий, он как раз не будет сильно вытягиваться из-за своего веса, и в то же время он, ну, будет находиться в одном положении. Подскакивать вряд ли будет подскакивать, потому что английская резинка, она как раз-таки любит, наоборот, тянуться. Так, вяжем дальше. Ну все, у меня уже финишная прямая. Завтра вместе с вами я закончу вязать кардиган. В четверг, наверное, покажу. И в четверг покажу все остальные работы девочек, которые уже свои кардиганы связали. И в четверг также в эфире расскажу, что следующее мы будем вязать, какой следующий интенсив. И в четверг вы уже можете записываться на следующий интенсив, писать мне в директ, кто участвует второй раз, реквизиты те же, но самое важное, пишите мне, во сколько вы оплатили, какую сумму. Это обязательно, потому что я очень часто путаюсь. Мне часто приходят одни и те же суммы, но в разное время, и вот как раз по времени я могу определить, кто что когда оплатил. Так, это моя кромочная. Так, я ее тут перевернула, переворачивать не стоит. Вот, вот так будет лучше. Все, переворачиваю и снова буду вязать изнаночный ряд. Давайте я еще здесь покажу, что получилось. Вот с этой стороны так выглядит моя резинка, моя планка. Давайте, наверное, я камеру поменяю. Вот у меня это лицевая, которую я вам говорила. Нужно за ней обязательно следить, чтобы вы, не дай бог, не вставили свою спицу в нее и не затянули ее. Главное ее сохранять. Давайте я, наверное, камеру поменяю и с вами поговорю так, попрощаюсь. Такой насыщенный четверг, очень насыщенный. Я люблю последние дни интенсива, потому что последний день предыдущего интенсива прям совсем классно получился. Мне он очень понравился, потому что много-много-много показала хороших работ и вдохновила девочек на следующий интенсив. Я тоже до конца клубочка вяжу, а потом крючком закрываю. Вот, крючком еще можно закрыть, тоже хороший способ. Так, сейчас я поменяю камеру. На ютубе у меня почему-то пол головы отрезано. Сейчас я подправлю. Мы с вами общаемся, сейчас еще подправлю. Мы с вами общаемся 53 минуты. Вот как раз ровно за час я показала вам, что я делаю. Саша, следующий с какого числа будет интенсив? Следующий будет через 2 недели.
Я еще не смотрела число, сейчас я попробую посмотреть. А, так, с 4 по 10 мы отдыхаем, с 11 по 17 мы отдыхаем, 18 сентября будет следующий интенсив, и продлится он до 8 октября. 18 сентября, 8 октября. Очень, кстати, легко запомнить. Вот с 18 мы будем вязать либо свитер, либо платье. И, кстати, я думала, что, возможно, свитер мы будем вязать за 2 недели, потому что здесь был объемный кардиган, в предыдущем интенсиве было платье, свитер все-таки покороче. И мне кажется, что 2 недель хватит, тем более эм, в свитере, не совсем так много расчетов, то есть, в принципе, там немного теории, и, можно успеть за 2 недели. Я вот так вот смотрю, девочки за 2 недели спокойно успели кардиган связать, поэтому, мне кажется, для свитера 3 недели будет многовато. То есть, возможно, если мы будем, девочки выберут вязание свитера по голосованию, возможно, свитер будет 2 недели, а платье все-таки уже 3, потому что платье может быть любой длины. Где посмотреть работы предыдущего интенсива? Вы пишете в инстаграме хэштег в одно слово «Саша нас плохому не научит» и смотрите все работы девочек, которые вязали вместе со мной. Если хотите чисто платье, тогда нужно через нижнее подчеркивание написать «Вяжем с Краснобаевой летнее платье». Я, еще опубликую вот на днях, как раз после этого интенсива, перед следующим, опубликую все эти хэштеги. Вы сможете по хэштегам этим пройтись и посмотреть все работы девочек, которые вязали вместе со мной. Также все платья есть в нашем закрытом инстаграм-профиле. Не все, а все, которые готовые были. В нашем закрытом инстаграм-профиле, но это только для участниц интенсива. То есть, если вы будете участвовать в следующем, Виктория, то я вас добавлю в закрытый профиль после оплаты, и вы сможете посмотреть предыдущие работы. Там они прям четенько со ссылками на всех девочек по одной фотографии на каждое платье. Так, если будет платье, я подготовлюсь. 2 недель, я думаю, вам хватит. Тем более не 2 недели, а с четверга еще пятница, суббота, воскресенье. 2 недели и 3 дня. Платье было бы кстати. Ну и свитер, кстати, тоже очень многие хотят, поэтому посчитаю. Сама еще не знаю, что там и как получится через... ну, то есть, какое количество голосов за какое изделие, еще сама не могу понять, потому что очень много и за свитер, и за платье, и там, мне кажется, явный лидер пока не прослеживается. Вот так, если просто пролистать комментарии. Саша, добрый вечер. Слежу за вашими роликами. Очень хочу научиться вязать реглан сверху. Изучаю ваш ролик со свитером. Да, добрый вечер. Если хотите реглан сверху, тогда смотрите, у меня большой цикл видео про вязание свитера регланом сверху вниз. Мы вязали их, эти свитера, в прямом эфире, еще не было интенсива, я просто показывала, как я вяжу, и только в прямых эфирах я его вязала. И там в начале первые как раз видео, они связаны с расчетами. Мне кажется, что как раз будут вам помощью. Саша, если сейчас заворачивается на полках, то после провязывания пары рядов планки не будет. По идее, нет, планка будет разворачивать этот кардиган. По идее, не должно. Хотя, если кардиган тяжеленький, то планка может вместе с краем заворачиваться. Может и такое быть. Так, клубочки у меня все меньше. Я вяжу 4 ряд, потом мне еще нужно будет 5 связать, и в 6 я буду петли закрывать. Правильно, я же 4 вяжу, да, изнаночный. Мне так интересно, хватит мне или нет, что я прям хочу довязать. Но, девочки, мы с вами 58 минут общаемся, давайте, наверное, будем прощаться все-таки, чтобы на ютубе не было слишком длинного видео, чтобы вам не было слишком нудно. Вяжи, вяжи, Яна, не переживай, мне кажется, все будет хорошо. Посмотрим, что там получится. Вообще, если будет заворачиваться, опять же, утюжком прогладишь эти места, соединение планки с основным полотном, и оно, по идее, должно нормально быть. То есть это не тот случай, когда будет закручиваться в любом случае. Можно немножко будет усмирить. Уже так, платочка лучше, чтобы расправился, а, честно говоря, не важно. Я как-то не думаю, что есть разница. Уже вникая в расчеты, это никак не могла понять поворотные обратные ряды. Если будут вопросы у вас, можете мне писать в личные сообщения в директ, я отвечу вам, подскажу.
Ну все, девочки, что мы делаем для девочек с интенсива? Мы вяжем планку, скидываем мне фотографию до сшивания. Обязательно, если вы сшиваете без меня, то скидывайте фотографию после сшивания. У меня должно быть 2 фотографии. Если после расчетов планки, после ВТО. Если у вас планки нет, то вы мне так и пишите: планки у меня нет. Это важно, потому что я буду ждать от вас отчета с планкой и буду злиться, что ж такое, почему вы почти довязали кардиган и планку мне не скидываете. Поэтому обязательно пишите мне, что планки нет. Я знаю, есть такие девочки, ну, у которых планки нет. Я сразу отмечу эти 2 домашних задания: расчет планки и вязание планки, как выполненные. Обнимаю, люблю. Спасибо, Яна, большое. Взаимно. Спасибо за эфир. Спокойной ночи, спокойной ночи, спокойной, девочки. Сошу всего хорошего. Постараюсь догнать с кардиганом. Спокойной ночи, ярких снов. Да, кстати, еще последнее скажу. Может быть, девочки на ютубе услышат. Те, кто в интенсиве, не отзывались, то есть, как это сказать правильно, не писали мне сообщения, потому что были в отпуске, были, на работе, там, может быть, какие-то завалы на работе, были там с ребенком. У нас, кстати, в 2 интенсивах 3 девушки родили деток. Вот, может быть, как раз с этим связаны ваши задержки. Обязательно, если есть желание, если вы будете дальше продолжать вязать этот кардиган, скидывайте мне ваши отчеты, продолжайте вязать по моим урокам. Если вы участвуете в интенсиве, да, но не скинули мне раньше, то можете, у вас есть полное право скидывать мне ваши домашние задания. Я буду там по мере нахождения свободного времени буду их проверять. Не стесняйтесь. Вот, Неля, мне кажется, ты участвуешь, да, в этом интенсиве, тебя тоже касается. Я уже скинула сшитый, посмотри, пожалуйста, пока без планки. Хорошо, точно так же засчитывается, если вы сначала сшиваете, а потом вяжете планку, потому что, в принципе, здесь уже разницы нет, как вам удобно. Короче говоря, мне важно знать, чтобы были 2 фотографии планки и сшитого кардигана, уже готового сшитого, и те девочки, которые уже связали, желательно сфотографировать на себе, чтобы в четверг я показала кардиган на вас. Так выглядеть он будет лучше, чем просто в разложенном виде. Но если вы скинете мне просто в разложенном, я его покажу. Все сказала вроде. Все, девочки, тогда счастливо. Да, завтра будем сшивать. Пока. И как закрепить нить внизу в начале вязания планки. Она у меня пока болтается, будем закреплять ее при сшивании, Яна. Пока она у меня тоже может спокойно вытянуться в любой момент, я за ней слежу. Все, пока.